Хочу поделиться необычным местом на севере. Это кофейня на ранчо. Это примерно в 38 километрах от Хайфы, где-то минут 35 езды. Реально классный вариант для завтрака. Мы приехали в пятницу утром, не было особо много людей. Можно заказать свежую выпечку, неплохой кофе. Лошади будут гулять по ранчо, к ним можно подходить совсем близко, их можно гладить, трогать. Я была в восторге. И, кстати, если связаться заранее, то можно заказать прогулку верхом. Место также открыто в шаббат, и я вам реально рекомендую от всего сердца.